Прекрасная девица, заря-зареница, на самом краю света, где небо с землей сходится. Небо сходит солнце красное над синим океаном морем. Очи у нее сокольи, брови собольи, шея лебединая, походка павлиная. Алый цвет у нее по лицу рассыпается. Домушка, сватай меня за зарю зареницу. Да что ты, батюшка? Али я собой не молодец. Спору нет, спору нет. Ты еще молодец хоть куда. Знаешь ли ты, какого народу племени? Дочь месяца ясного, сестра солнца красного. Сыщите мне зарю зареницу. Так, пожалуй, у вас сукном. Ага, сукном. А не сыщите, так, пожалуй, батагом. Ага, батагом. Ну вот, и быть посему. И вам, дураки. Сказывай. Сказывай. Ой же березки, прекрасная девица, заря-зареница. В обхвате она имеет три вершка с четвертью. Сама из себя зря зарядится, дородная, дорубяная. Ишь ты, в плечах у прекрасной девицы зари-зареницы коса сажень, грудь колесом, руки лопаты. Бывает же такая красота. И во сне такое не приснится. Нет. Заказанный и зверю, и человеку. Одна жар-птица прилетает к ней в сад клевать золотые яблоки. А, ишь ты! А где же Иванушка? А вот он я. Пора вам, сыны, в караул отправляться. И кто это нашу рожь по ночам топчет? Непременно надо поймать вора. Становитесь с трех сторон поля, да следите в оба. Со мной дело не встанет. Не впервой мне на карауль стоять. А ты что, зазевался, Ванюша? А как ее поймаешь, жар-птица-то? Чай руки обожжешь, а? Эх ты, разинюшка! Ну, иди.
из лукошка за окошко. Через перекладину. Утащила Машка кошка. Дядину говядину. Рысь, рысь, подавись, подавись, жадина. Дядина говядина. Не для кошек дадина. Из лукошка за окошко. Через перекладину. Утащила Машка кошка. Дядину говядину. Рысь, рысь, подавись, подавись, жадина. Дядина говядина. Жадина, прысь, прысь, подавись, подавись, жадина. Дядина, говядина. Не для кошки. Отпусти! Коня найдешь двух коней, каких еще не видывал, да в придачу коней!
Начни, все мне приснилось, а? Брат говорил, Носку-то я вижу знатно прокараулил под окошком у соседки. А ты? Что? А ты, сонная тетеря? Что? Много ли накараулил у сеновали? А? Говори. Что ж теперь нам делать, да? Ведь старик с нас просит, а говорил, ну... О, облиты мне воду из колодца. А я тебя. Рада бы на карауле стоять. Да дождь был, да ниточки промочил. И то. Эх, ты я дурень. Такого коня упустил. Ай! Вода у нас сладкая, студеная. Сейчас. Он таких достал. Да, таких коней в Сох не запрягешь. Гривы-то у них какие. А что им взять да свести? Куды? Нынче же взять и свести их на базар да продать. Ну? Да что нынче? Сейчас же. И то. Говори, а как же Иван? А что Иван? Привезем Ивану с базара обногу, шапку с позвонком. Да сапожки с каблучком. Thank you.
любого. Отвесить!
Ну, кидавай шапку. Кидавай, скидавай. Да нет, говори. Ну что, видал? Ну скажи ты, а? Ну вон. Сядь, коней. Твои кори-то моим конюхам не даются. Ну, молодец! Ну, придется, видно, и тебе вместе с ними на службу ко мне идти. А, ну что ж, это можно. Только чур со мной не драться. У нас в деревне этого не любят. Хотя какая ж такая ваша деревня? А такая, не меньше города. О. Да. 4 двора, 8 улиц. Ну-ну-ну-ну-ну. Назначаю тебя старшим конюшенным. Чего это? А я куда делся? Был здесь, вышел. Выходит, старый холоп, что старый пес. Да-да-да. Со двора долой, да и под лавку. Под лавку? Сердце рад. Отдай пастуху ключи царевой конюшни! Ну что ж, братцы, кланяйтесь отцу к родному дому. Ивана, чап-чап! А я, коли что, верну! Иван! Погоди же, деревенщина.
его. А ты повесили, слуги неверный. Али не сгоду. Не сгоду услыхали. Мы ничего не слыхали. А только конюшенный Иван вчера перед всей честью похвалялся, что может сыскать зарю зареницу. Врешь, я тебя знаю. Царь батюшка! Не вели казнить, дай донос вымолвить. Молви, молви. Да помни, что доносчику первый кнут. Донос мой справедливый, вот что прятал Иван от твоего государева ока. Пожар! Решайте ты сюда! Не бойся, оно светит да не греет. Что же это? Перо жар птицы! А она, сказывают, залетает в сад зари зареницы. Позвать Ивана! Иди, батюшка, иди. Идем, идем. О, ты по что меня будил, а? На тебя донос, Ванюша. Что-то? Ты по что перо от царевой казны утаил, а? Ума не приложу. Какое перо? Ой, ли, так ли? Так. А это что? Я прощу, прощу твою вину, если сыщешь мне зарю зареницу. Что ты? Пути к заря зареницы заказаны зверю и человеку. А как же ты перед всей челядью похвалялся, что можешь ее найти, а? Никогда я этого не говорил. Как же это ты не говорил? Я слышу и твои голоса. Своими голосами слышал. Разрази меня гром. Я слышал. Все слышали. Все слышали. Все слышали. Вот тебе мое последнее слово. Не найдешь зари зареницы, качаться тебе между двух столбов перекладиной. Даю тебе 3 дня сроку. Ступай, холоп. Добыть зарю зареницу. А живет она на краю света. Не плачь, Иванушка, слезами горю не поможешь. Чуть засветет, отправимся с тобой на край света.
Ивана по зарю зареницу. Я его послал той дорогой, что лежит справа от трех соседок. Так ведь там же дикий зверь рыщет. Нам велено ехать вправо. Ага. Поедем-ка мы лучше влево, а? Ну, коли уйдет он от дикого зверя, так не уйдет от тихих людей. Ты подослал их Ивана убить. Так значит, куда ни кинь, все крик. Смерть неминучая. Волк под шарой рещет пищу. Ой, лихая судьба. От дубрава рыщет свище. Озорная голодьба буйными ватагами рыщет над оврагами. Обе звоны бубенцов сторожить в лесу купцов. Голодьба одетая в рубище одета, рыщет, свищет и поет, уж силками гоня бьет. Рыщет, свищет и поет, уж силками гоня бьет. Не накличет сыть беду, я найду красу девицу. Царский терем приведу. Не заманят нас палаты царским пленом золотым. Мы с тобой, конек крылатый, край родимый улетим. Я тебе травы зеленой накашу в родном краю, ключевой водой студеной из колодца напою. От кручины в злой неволе глохнет песня соловья. Солнце в небе, ветер в поле, наши верные друзья. Thank you.
Зачем земли пожаловал? С ясным месяцем познакомиться, на зарю зареницу полюбоваться. Я Иван, царя Афрона сват. Нам не до сватовства, у нас в дому несчастье. Чудо-юдо рыбы-кит проглотил зарю зареницу. Эка горе, эка горюшка. Мне без нее света белого не видать. Ну-ка ты с добром входи, месяц утра по ней слезы проливай. Может быть, ты развеешь его тоску. Ты какой месяц! А я на тебя снизу глядел, свет твой по ночам в поле стерег. Здравствуй, месяц месяцович! Здравствуй, пастух! Слышал я, чудо-юдо рыба-кит проглотил зарю-зареницу. Коли хочешь сослужить мне службу, опустись на дно океана. Скажи царю морскому, пусть освободит зарю-зареницу. Не то буду море мутить, пока все его царство не замутится. Эка штука-то. Я и плаваю-то по-топорному, а тут плыви на самое дно. Плыви, Иванушка, верни зарю зареницу. Ну что ж, пожалуй, попробую. Ну, прощай, родимый, и не поминай лихом, коли что.
птица. Эй, ты, чудо-юдо беззаконное! Зачем унес под воду зарю зареницу? Месяц Месяцович гневается. Ну и пускай гневается. Мне-то что? А то, что не утихнет буря на море, пока не вернешь зарю зареницу. День и ночь солнце с месяцем будут мутить море, пока все твое царство не замутится. Отпустить! Конюшенному Ивану попариться, здоров.
дороги. Ага. Кинем его в котел. Ну, если не сварится, так и твоя милость сможет окунуться. А Ивана до утра взять под стражу. Иванушка, Золюшка, Иванушка,
Беда! Беда! Что так, Зорюшка? Царь вздумал тебя погубить. Вот лазоревый цветок, береги его, он выручит тебя из беды. Прощай. Дружок Ванюша, за то, что ты сыскал ему зарю-зареницу, задумал он наградить тебя по-царски. Пойдем, милый, пойдем, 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 милый, пойдем, пойдем. Милый, пойдем, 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 пойдем. Цветок. Что? Цветок.
Зорюшка. Иванушка. Зорюшка. Сварился. Крутую сварился. Нам с тобой-то радоваться, суженый мой. Работники, кузнецы, молодцы! Приказчики!